Ты вдохновляешь. Tu poți convinge. Tu ne încarci cu energie. Ты ведешь за собой. Ты прирожденный лидер. С тобой не соскучишься. Огонь от меня. Сань, ну потому что 1,5 миллиарда не с кого будет получить. Есть харизматик, щуплин де фармик. Вы знаете, я хочу сказать этому человеку молодому, талантливому, спасибо, он осуществил мою мечту. У тебя отличное чувство юмора. Так, смотрим в камеру. Жос плохотню! Ты ценишь верность. Приехал наш Хатико. Хатико — это наш самый верный друг. Его никогда не купит плохиш, он никогда не перейдет в партию невесты Филата. И Хатико с нами будет до конца. Правильно, красавица? То есть он омку суфлет мари. Есть документы от квартиры. Значит, вот здесь ключи. Забираю. Есть импревизибел ши экстраординар. Хатико сюда, дайте Филата. Хатико с Филатом, дайте, пожалуйста. Ты человек широкой души. Ту інтродуч стандарти ноль. Ти настоящий боєць. Лібертатє! Ти сильна личність. Которая против того, чтобы у нас украли страну и родину. Ты думаешь о других больше, чем о себе. Ту реализеть висели. Ты умеешь дарить людям праздники? Ты ешь персона креатива, щеплина де идей. Если не я сама франшену вами будет. Ты всегда борешься со злом. Ту мотивез тинери. Красиво, правде, мы обязательно победим. Ты соединяешь сердца. Ту ешь мерил синчер. Осталось у меня сегодня не реализовано только одно место. Сделать все для того, чтобы люди в Молдове стали жить лучше. Ты мой супергерой. Как же ты нравишься женщинам? Ты вселяешь веру в победу. Мы победили! Команда «Заря» стала обладателем Кубка Молдовы. Ты доказал всем, что городом можно управлять честно и эффективно. Любой мошенник создает компанию и приходит, берет. Один на 49 лет концессию все парковки города. Кто это обсуждал? Кто это решал? Ты всегда говоришь правду. Еще раз тебе говорю, а что вы делаете? Афера на афере, вы украли 16 миллионов лей в этом году. И ты сидишь, рассказываешь, что при море. Потому что вы поменяли две компании. Иди жалуйся куда хочешь. Ты не терпишь никакой несправедливости.
Ты никого и ничего не боишься. Коста Плохотнюк, ты перешел черту, поэтому Дон Плохих. Успокойся, выключи свои вонючие ресурсы. Оставь страну в покое, все твои угрозы, Плохиш. Просто засунь себе в нобел. Ты умеешь стойко переносить удары судьбы. Ты настоящий патриот своей родины. Тупо стрить традиции национали. Ты крутой предсказатель. Не брал с мадресе закума тут рочит из земли Республика Молдова. Ламень воин, душе цва лабьем, шлад цва баник. Если лепур, то набьем не вое, я жутор. 500 тысяч лет. Ходят жителям ботаники. Где у нас был пожар, знает вся страна. Для того, чтобы привести в порядок 60 тысяч лей. Я сегодня вам всем из своих денег выдаю по 3 тысячи лей каждому. Ты умеешь сострадать. Да, мне это не класс купил. Что тебе не думал, Дрена? Я купил. Ты всегда открыт для новых идей. Ты душа компании. Ты настоящий друг.